В общем, стучит, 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 стучит. Говорю, посмотрите, ребят, мастера, что стучит? Все нормально, говорит, у тебя ходовка, все затянуто. Все у тебя тут нормально. Пока сам не слез, короче, я нашел этот стук. Вот как раз на кочечках вот эта тяга. Вот отсюда вот она отвалилась. Вот она тут приварена была. Вот так вот она вот раз так. Вот так вот она раз. Тут была. Она вон где была терла. И вот она что натерла. Тык-тык. Тык-тык. Кузов не лопнул. Такие дела.